Крушение турецкого военно-транспортного самолета Си-130 в Грузии продолжает оставаться одной из самых обсуждаемых тем в регионе, вызывая широкий резонанс в СМИ и социальных сетях. Газета «Тюркия» сообщила, что причиной катастрофы могло стать внешнее вмешательство или возможный взрыв боеприпасов на борту. По данным издания, самолет разрушился в воздухе, что усилило подозрения о подрыве. Среди 20 турецких военнослужащих, погибших при крушении, находились офицеры, пилоты и специалисты по техническому обслуживанию, выполнявшие рейс из Азербайджана в Турцию через территорию Грузии. Самолет пропал с радаров вскоре после пересечения границы, не передав сигнал тревоги. Катастрофа произошла в Сигнакском муниципалитете примерно в 5 километрах от государственной границы, что подчеркивает внезапность и серьезность инцидента. В азербайджанском сегменте социальных сетей и военных кругов активно обсуждаются версии о возможной причастности России к трагедии. Азербайджанский военный эксперт Абузер Абилов высказал предположение, что катастрофа могла быть вызвана ракетным ударом или атакой беспилотника, отметив, что российская 102-я военная база находится в армянском Гюмри относительно недалеко от места происшествия. Эксперт также напомнил о ранее произошедшем крушении самолета «Азал» у Актау, когда российская сторона объясняла происшествие столкновением с птицами, намекая на схожие обстоятельства. В то же время российское посольство в Турции выразило соболезнования и пыталось разрядить напряженность, заявив: «Мы вам не враги, мы пытаемся развивать российско-турецкие отношения». Несмотря на официальные заявления, в социальных сетях продолжают появляться эмоциональные комментарии, обвиняющие Россию, что отражает чувствительность и политическую напряженность вокруг региональных вопросов безопасности. Президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган назвал катастрофу тяжелым ударом для страны, подчеркнув, что самолет возвращался с мероприятий, посвященных 5-й годовщине победы в Карабахе. Он подтвердил гибель всех 20 военнослужащих и выразил соболезнования их семьям. Министр национальной обороны Турции Яшар Гюлер также выразил глубокие соболезнования, отметив, что погибшие военнослужащие были отважными и преданными своему долгу, а их гибель произошла на границе Грузии и Азербайджана. Министерство обороны Турции сообщило, что поисково-спасательные работы ведутся совместно с властями Азербайджана и Грузии, что отражает координацию региональных структур в чрезвычайных ситуациях. На борту самолета находились специалисты по техническому обслуживанию истребителей F-16, участвовавших в параде в Баку, а также запасные части для этих самолетов. На фоне конспирологических и неподтвержденных обвинений азербайджанского военного эксперта и комментариев пользователей в социальных сетях приведем официальные данные о крушении самолета по состоянию на настоящий момент. На корпусе разбившегося самолета не обнаружено следов внешнего воздействия, что исключает версию поражения извне. Основными рабочими версиями остаются техническая неисправность, усугубленная длительной эксплуатацией и возможной коррозией корпуса, либо неправильное закрепление груза, что могло привести к смещению центра тяжести и разрушению конструкции в воздухе. Найденный черный ящик должен помочь установить окончательные причины катастрофы. Министр внутренних дел Грузии сообщил, что тела 18 из 20 погибших уже обнаружены, поиски 2 оставшихся продолжаются. В Грузию была направлена турецкая делегация военно-воздушных сил, работающая совместно с грузинской стороной, включая использование беспилотного летательного аппарата «Акинчи», ранее применявшегося при поисках вертолета президента Ирана. На место катастрофы прибыли высокопоставленные представители грузинских и турецких властей, а министр иностранных дел Азербайджана Джейхун Байрамов выразил соболезнования своему турецкому коллеге. Турецкие СМИ подчеркивают, что самолет эксплуатировался много лет, а капитальный ремонт проводился в 2020 году. Это указывает на потенциальные риски, связанные с эксплуатацией техники, а также на необходимость тщательного анализа технического состояния военных транспортных самолетов. На домах 20 погибших турецких военнослужащих были вывешены государственные флаги, тела доставлены в Турцию.
а Министерство национальной обороны опубликовало имена и звания всех погибших, подтверждая полную потерю экипажа. Несмотря на появление различных версий и попыток связать катастрофу с внешними силами, официальное расследование продолжается, и окончательные выводы будут сделаны после анализа данных черных ящиков и отчета Международной комиссии. На фоне этих событий Армения формирует собственную стратегическую и политическую повестку. Премьер-министр Никол Пашинян в последние недели сделал серию заявлений о ключевых направлениях внешней и внутренней политики страны, сосредоточив внимание на восстановлении территориальной целостности и правовой легитимности действий государства. Он подчеркнул, что восстановление границ должно проходить исключительно через делимитацию и международные правовые механизмы, исключая любые силовые сценарии. Пашинян также обратил внимание на вопросы инфраструктурных проектов, включая маршрут ТРИП, который предполагает согласование технических деталей и последующее строительство по существующему советскому маршруту. Важным аспектом является участие граждан страны в принятии решений о границах и анклавных территориях, что обеспечивает внутреннюю легитимность решений. Параллельно Пашинян прокомментировал экономические вопросы, опровергнув сообщения российских структур о якобы отказе Армении от закупок российского зерна, подчеркнув, что выбор поставщиков осуществляется по рыночным принципам, а частный сектор свободен в принятии решений. Это свидетельствует о стремлении Армении диверсифицировать экономические источники и снижать зависимость от одного партнера, одновременно сохраняя торговые связи с Россией. В оборонной сфере Пашинян заявил, что Армения впервые смогла приобрести современное вооружение, основываясь на принципах легитимности, и усиливает возможности армии, увеличивая оборонный бюджет и модернизируя вооруженные силы. Министр обороны Сурен Папикян отметил рост оборонных расходов с 2023 года и их направленность на социальное обеспечение военнослужащих, что отражает переход к долгосрочному планированию безопасности. На этом фоне внимание региональных наблюдателей привлек военный парад в Баку 8 ноября, где была продемонстрирована значительная часть израильского вооружения, включая беспилотники Хароп, Hero-120, Sky Striker, системы Pulse и ракеты Sea Breaker. Присутствие лидеров Турции и Пакистана подчеркнуло прагматичный характер азербайджанской политики. Несмотря на антиизраильские позиции Анкары и отсутствие дипломатических отношений между Исламабадом и Тель-Авивом, оба лидера отметили мощь азербайджанской армии. Это указывает на то, что Израиль играет заметную роль в военной модернизации Баку, а Турция демонстрирует стратегическую терпимость ради укрепления региональных союзов. Таким образом, события последних недель формируют комплексную картину региональной безопасности. Турция сталкивается с трагической потерей военно-транспортного самолета, в то время как Азербайджан усиливает свои военные возможности с поддержкой Израиля, а Армения продолжает укреплять собственную оборонную и экономическую стратегию. В этом контексте роль России остается предметом обсуждений и домыслов в социальных сетях, но официальные структуры сохраняют осторожность и дипломатическую взвешенность. Региональная динамика показывает, что государствам приходится балансировать между военной модернизацией, правовыми рамками, международными союзами и внутренней легитимностью решений, что делает Южный Кавказ сложной и многоплановой геополитической ареной. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал Регньюз, чтобы первыми узнавать о самых важных и актуальных событиях в мире и на Южном Кавказе.